Да, я хочу заказать пиццу с пепперони. Да, все, до свидания. О, что, камера уже записывает? Да. Всем привет, с вами я, Феликс. Почему у тебя такой странный голос, а? Всем привет, с вами я, Феликс, и вы на моем канале. Да, я решил поменять снова аккаунт. Не знаю почему. Возможно, по приколу. И да, это видео получилось коротким, так что всем пока.